Всем добрый день. С вами сервисный центр сантехники Silverwave, город Минск. Последнее время к нам достаточно часто обращаются клиенты с проблемой скрипа либо заедания крышки при плавном опускании. В данном случае это крышка от унитаза Tessie Ideal Standard. Сейчас мы посмотрим, как все разбирается и что необходимо сделать, чтобы скрип исчез. Это видео поможет не только тем, у кого возникла подобная проблема, но и тем, кто захочет просто заменить микролифт. Микролифт — это система плавного опускания, на новую. Вот здесь мы видим остатки побелки или другого строительного мусора, хотя со слов клиента изделие ставилось после всех грязных работ, и загрязнений здесь в принципе не могло быть. По сути, если разобраться с системой микролифта, то здесь трещать, скрипеть нечему. То есть есть внутри гель, который может издавать небольшой звук, как бы пузырьки воздуха, когда проходят. Но в целом, если есть скрипение, то значит это трется пластиковая часть о пластиковую часть. И, как правило, это вот часть в микролифте. Сейчас я покажу, что нужно будет смазать, и все сразу станет ясно. А вот эта часть микролифта остается неподвижной, поэтому мы просто достанем, чтобы прочистить каналы, и с ними, по сути, мы ничего не будем делать. А вот в этой части мы видим, вот где лежит эта побелка, вот эта часть как раз-таки вращается внутри в вот этих ушах крышки. Вот именно ее мы сейчас почистим и нанесем немного смазки. Уши в крышке тоже почистим, чтобы там ничего не осталось. Теперь в обратном порядке все собираем, и крышка готова. И больше никакие скрипы и заедания вас не будут беспокоить. Все, кому это видео помогло и кому мы интересны, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, комментируйте, какие темы вам будут интересны, и периодически заходите на наш канал, просматривайте новые видео или ищите на тему того, с какой проблемой вы столкнулись. Спасибо вам, что досмотрели до конца. Увидимся в новых видео. С вами был Юрий и сервисный центр сантехники Silverwave.